Каким ты видишь будущее партнерских программ в гейминге? И как Growy Partners собирается адаптироваться к этим изменениям? Команды точно будут расти, потому что вебмастеров становится больше, как бы появляется спрос, и вообще в нашей индустрии очень сильно растет и развивается. Понятное дело, что появляются команды, которые готовы приходить с аферами, вернее так, которые готовы отвечать на афера партнерских программ, даже каких-то условно сеток в том числе. Да? Есть желание дать трафик. С другой стороны, есть желание этот трафик купить, есть партнерские программы, которые готовы по факту работать с веб-мастерами и платить деньги за этот самый трафик, который веб-мастера готовы дать. Поэтому партнерские программы будут расти, они 100% будут адаптироваться к очень сильно изменяемым регионам, которые происходят, изменяемым продуктам, вообще регуляциям, все, что происходит. И как я вижу развитие Grow Partners, я бы хотел лидирующего, наверное, лидирующей позиции наверное, в, этом, в этой индустрии и, наверное, того, чтобы когда когда мастера обсуждают какие-то партнерские программы, да, одни, наверное, первая или одно из первых мысл мыслей, которая приходила вот как ассоциации да, при слове партнерская программа, это вот сразу Grow Partners. Наверное, такого хотелось бы.